Творческая студия позитивного мышления и сила позитивной мысли Татьяны Салмановны Мактум Сайфуддин. Небольшие технические вопросы. Сейчас поставлю на зарядочку. На компьютер поставлю на зарядочку. Ну что, дорогие друзья, очередная книга из моей библиотеки «Sunlight. Матрица успеха». Искусство жизни, Sunlight, матрица успеха, янтры, мандалы, психограммы, ментограммы, в алхимии изобилия. Матрица счастья, матрица удачи, защитная янтра. Матрица даже времени есть, матрица цели, совершенство, здоровье. Созидание, матрица творчества, матрица познания. Ну что, матрица любви. Любовь – это энергия, обитающая в сердце. Ее можно активизировать внешними воздействиями, но можно пробудить и изнутри. И послать эту энергию
внутренним органам, железам, уму, своему прошлому. Пишет Sunlight. Очень интересно. Наслаждайтесь любовью, деревьями. Любовью деревьев, любовью звезд, солнцем, всего мира, Бога. Ощутите, что все мироздание испытывает к вам бесконечную любовь и ликует от этой любви. Почувствуйте любящее присутствие божественности рядом с собой. Согласитесь с тем, что мир и Бог любят вас. Выберите это для себя и познайте счастье здесь и в вечности. Любовь – это универсальная мировая энергия, поддерживающая весь мировой порядок и продвигающая человека по пути к своим истокам. Вспомнить настоящую любовь значит вспомнить, кто мы есть на самом деле, вспомнить нашу изначальную природу. Врата к этому воспоминанию находятся в нашем сердце. Врата к этому воспоминанию находятся в нашем сердце, в особом центре, энергетически связывающим нас с высшими формами сознания. Переведите эту янтру на бумагу, поместите в медальон и носите в районе сердца. Если есть возможность, выгравируйте ее на кристалле, активизируйте ее с помощью медитации любви. Сейчас я вам ее покажу. Мантра любви. Вот как она выглядит. С вами я, Татьяна Салмановна, Мактум Сайфудин, и моя авторская программа моей творческой студии позитивного мышления, силы позитивной мысли. Татьяна Салмановна, Мактум Сайфудин. Можно даже сказать, такие 8 минуточек позитива со мной. Кстати, на Салмановной Мактум